первое замужество меня кое-чему научило. Счастье и брак почти несовместимы. По определению. Брак превращается в рутину, а должно быть что-то, что ждешь с нетерпением. Фанни? Фанни Моро? Я столкнулась с парнем, которого не видела со школы. Удивительно, что ты меня узнал. Как я мог не узнать? Я был без ума от тебя. Как повезло тебя встретить. Интересно, а если бы он тогда признался, что я ему нравлюсь, была бы моя жизнь другой? А что, тебе хочется другую жизнь? Что случилось? Я не знаю, зачем звоню тебе. С кем ты говорила? Когда? Недавно. Я слышал, ты была напряжена. Что я делаю? Почему я думаю о тебе? Дорогая, ты должна радоваться, что у тебя есть муж, который тобой так дорожит. Ты одна? Наедине со своими мыслями. Ты счастлива в браке? Ну, теперь уже не знаю. Это ужасно. Я чувствую себя виноватой. Я убеждала себя, что это лишь интрижка, что я еще люблю Жана. Тебе это все не кажется подозрительным? Начинаю всерьез опасаться. Надеюсь, это не то, о чем я думаю. Великая ирония. Уверены, что хотите знать правду? Уверен ли я?